Польша. Что мы успели узнать об этой стране за 4 месяца жизни здесь? Например, что туризм здесь развит на высочайшем уровне. Ну да, спасибо, капитан Очевидность. Гданьск как-никак одно из популярнейших туристических направлений в Польше. Но в этот день мы решили отправиться за пределы города и вообще за пределы Тrójmiasta, так здесь называют агломерацию Гданьска, Сопота и Гдыни, чтобы исследовать менее популярные места региона. Целую пятницу я занимался составлением маршрута и поиском достопримечательностей на карте, которые можно было бы успеть посетить за световой день. И вот что получилось в итоге. Городок Жуково, как бы это странно ни звучало, но ударение именно на второй с конца слог, как и в подавляющем большинстве польских слов, находится в 19 километрах к западу от Гданьска. По времени это ровно столько, сколько нужно, чтобы не дать детям заскучать в дороге. Впрочем, Амельку все равно угораздило укачать то ли от солнца, то ли не понять от чего, ибо раньше такого никогда не было. Благо, до нежелательных последствий дело не дошло, и, выгрузившись из машины в намеченном месте, мы двинулись исследовать первую достопримечательность – готический костел и бывший монастырь 13-15 веков постройки. Вообще, с Жуково у меня не было связано каких-либо сверхожиданий. На картинках из интернета это место выглядело довольно скучно, да и в целом информации было мало. Но, как обычно бывает, реальность превзошла ожидания, и все мы были приятно удивлены красоте старинного костела и территории вокруг. Исследование комплекса завершилось осмотром старого колодца. Особенно он понравился Амельке после того, как я продемонстрировал ей, как люди раньше набирали воду. Но старый деревянный вал проворачивался так натужно, что мы решили не рисковать и ретироваться. А уже через минуту Амелька заметила детскую площадку. Площадка эта, к слову, располагалась рядом со школьным стадионом. Дело в том, что в одном из зданий этого небольшого исторического комплекса работает школа. И, по-моему, это отличная локация для учебного заведения, не правда ли? Напоследок мы решили устроить пикник, а пока Аня разворачивала полевую кухню, я еще раз пробежался по территории, видимо, чтобы найти вот эту симпатичную божью коровку. Итак, мы двинулись дальше. В 10 минутах езды от Жуково есть поселок Рудки. Но на Google карте вы быстрее увидите не этот поселок, а мост. Именно мост притягивает все внимание местных путешественников. Не костел, не монастырь 13 века в Жуково, а старый железнодорожный мост 19 века в Рудках. Прямого подъезда к нему я не нашел, поэтому машину оставили где получилось и пошли тропами. Задачу облегчило то, что по пути были расставлены метки одного из здешних пеших маршрутов. Спустя 20 минут приятной прогулки по осеннему лесу нашему взору открылось красивое озеро и мост. Сразу бросилось в глаза, сколько людей в тот день собралось посмотреть столь нетипичную достопримечательность. В том числе были замечены явно постоянные здесь гости – скалолазы. Пока мы наслаждались видами на пятачке у воды, мимо нас также прошло несколько пар людей, как и пожилых, так и молодых. Конечно же, мы захотели подойти поближе и по возможности забраться на или хотя бы под сам мост, но планы были нарушены тем, что в самом начале тропинки вдоль озера, которая вела непосредственно к опорам моста, Амелька промочила ногу. Ну да, вот тут и мы решили разделиться. Кто-то же должен был залезть на мост. Что скрывать, это невероятный кайф в одиночку пробираться по осеннему лесу к чему-то большому и очень старому. Как обычно, слегка мешала камера и поджимала время, но это уже, так сказать, издержки профессии. Не будь одного, не было бы и другого. Мост был передо мной. Я вскарабкался наверх и, встретившись взглядом с фотографом-азиатом, начал осмотр объекта. Мост был хоть и старым, но было видно, что он все еще в деле. Рельсы и шпалы выглядели уверенно, боковые дорожки чуть похуже. Сквозь фактурные металлические ограждения я увидел лебедя, которого мы видели еще снизу. Кажется, что он сам наслаждался тем, как гармонично вписывается в пейзаж. Время в таких местах летит незаметно, я это понимал, поэтому особо не задерживался и, помродив еще пару десятков минут туда-обратно и отсняв немного нужного и много ненужного материала, начал спуск. Успешно добравшись до места встречи с семьей, я приступил к прокладке маршрута в навигаторе к последней точке на сегодня. В Картузы мы приехали после 4,
Солнце клонилось к закату, и времени до темноты оставалось не так много. Посмотреть город уже не представлялось возможным, поэтому мы сразу направились к костелу. Через парк, информационный центр, который уже был закрыт, и кусочек городской застройки. По пути встретили еще один старый колодец, закрепив Амелькины знания по этой теме. Костел в Картузах, как и положено по статусу, все-таки районный центр, оказался чуть больше и чуть красивее того, что мы видели в Жуково. Век постройки 14. Вокруг такая же ухоженная территория, кладбище. В этот раз нам удалось пробраться и внутрь. Богатое и красивое убранство, по-моему, неотъемлемая часть европейских соборов, но Аня в очередной раз отметила, что никогда не видела ничего подобного. Ладно, согласимся, может и было там что-то уникальное. Кстати, железный макет костела в этот раз мы обнаружили внутри, а не снаружи, как это обычно бывает. Выйдя из костела, мы сели на пикник в небольшом сквере. Поели вкусного польского йогурта, поиграли с деревянными уличными поделками, очень интересными, кстати, и засобирались дальше. Раскинувшееся за костелом живописное озеро так и манило променадом среди желто-красных крон деревьев. Чтобы успеть сделать пару фото костела и его отражения в воде до заката, я рванул вперед. Дорожка вдоль озера была фантастически красива, во многом благодаря кленам, скидывающим листья именно в эту пору, под конец октября. Уже не помню, сколько я сделал остановок, прежде чем обнаружить, что заходящее солнце заволокло облаками, и насколько костел хорош даже при таком освещении. Естественно, не обошлось без уток. А вскоре меня нагнали и мои маленькие путешественники. Начало быстро холодать, и настала пора возвращаться домой. Мы обошли озеро с другой стороны, по дороге признав, что костел в Картузах ничем не хуже какого-нибудь замка, и вскоре добрались до стоянки. Город окончательно погрузился во тьму, а мы в машину. Наше однодневное путешествие закончилось. И, надо сказать, закончилось успехом. Все запланированные места были посещены, без форс-мажоров и без лишних денежных затрат. А на следующее утро Польша перешла на зимнее время.